13-летний мальчик сумел пройти все этапы предполетной проверки и войти в лайнер Эль-Аль, который должен был лететь в США, и только вот... В Нью-Йорк. Да-да-да, и только стюарды и стюардессы, бортпроводники заметили, что у них там есть ребенок, у которого нет ни паспорта, ни билета. И он сидит на их месте. Я думаю, что если бы хоть одно... И он сидит на их месте и ест их еду. За штурвалом. Да, я реально прочитал новость, думаю, блин, если он нашел свободное место, и вот он бы залетел до Нью-Йорка, реально. Да, проблема в том, что билеты дорогие, и там прям все места посчитаны. Очень обидно за мальчика. Мне кажется, что он, ну вот тем, как он ловко всех обманул, он заслужил место на этом рейсе. Может, это так работает? Да. И Биби такой, вы хотите меня посадить? Смотрите, как я ловко всех обманул. Просто... Нет, Может, я просто пожалуйста. улечу в Нью-Йорк. Нет, не путай синее и теплое, Максим. Биби не заслужил. Мальчик 13-летний заслужил.